18 час, с 8:30 мы там, оно работает беспрерывно. То есть не выключается, оно как завелось, так и работает. То есть идет технологический процесс. Сказать, что это пусконаладка в течение, слава богу, 10 часов, ну, знаете, вы сами прекрасно понимаете, что это не так. Когда идет пусконаладка, по большей степени оборудование ложится, включили, посмотрели, выключили. А когда рабочие приходят, 90 человек, когда они зашли, завелась и пошла до конца смены работать, ну, извините. 90 человек сейчас работает. Мы считаем, сколько человек приходит на завод. Каждый 70 день. Сегодня. Сегодня 70, вчера 90. Мы вас очень настоятельно просим включиться в контроль, то, что вы можете. Мы понимаем, что вы не боги, но проконтролировать то, что, скажем так, вы дали на что разрешение, это дело чести, наверное. Вот. Сейчас за 10 дней, честно говорю, люди там, чтобы вы понимали, ежечасно меняются. То есть одни уже уехали, вторые приехали. То есть максимум 5 минут перерыв. Мы смотрим, что туда приезжает. Сейчас 2 фуры приехало. Мы знаем, со свинцом туда приехало, с аккумуляторными батареями, с корпусами приехало. Пластиковыми. Но вас, не лично вас, а представителей облкомитета с измерительным оборудованием, которое я видел на Стимово, я понимаю, о чем я говорю, там не было. Кубики возятся электролита по 6-7 в день, в выходной. Ну, может быть и нужно для каких-то технологических нужд. Но давайте посмотрим, для каких. Или это все-таки уже идет технологический процесс под видом пусконаладки. А контроль за выбросами не идет. Мы только за соблюдение законодательства. Да, то есть заедьте, посмотрите, как они работают. С утра вот мы сейчас в своем виде это скинем. Но это же не шутки. Черный дым. Заедьте, это надо, чтобы проверку назначать. А проверку надо назначать, когда предприятие будет введено в эксплуатацию. Подождите, секундочку. А сейчас мы можем как бы обратиться в лабораторию. Но вы смотрите, заявки вы давали в лабораторию для контроля за выбросами во время пусконаладки? Было такое? Мы заявку написали, и они должны произвести замеры сразу после ввода в эксплуатацию. А до ввода? Вы же дали лимит выбросов, который должен соблюдаться ими, по идее. А то здесь, допустим, образом, вы им дали 3 килограмма, а они навалят 300 килограмм. Кто им помешает это сделать? Кто их пресечет? Так а что получается? В процессе пусконаладки там может происходить все что угодно, и выбросы какие угодно, и все. И это не подконтрольно? Ну, грубо говоря, подконтрольно только после ввода? По байпасной линии не включили, мимо фильтров вообще фуганули, и все, и оно полетело. Получается, это все на совести предприятия? То, что сейчас происходит, черный дым... Можем мы туда заслать лабораторию? Мы заявку дадим, а как отреагирует наш райцентр, я не ведаю. А мы сейчас в Брешу спустимся тоже. А Брешу? Ну это же его вотчина, район. Нет, это Республиканский центр аналитического контроля. Они дают добро на... Ну секундочку, они дают добро после вашей заявки. Да. Вы знаете, я затрудняюсь ответить на ваш вопрос, потому что заявку мы дадим. Как она будет исполнена, я не могу ответить, потому что это не наша компетенция. Мы заявки даем на полгода, да? Да, у нас есть график, да, все. В рамках рассмотрения обращения есть возможность подать заявку. Но как на нее отреагирует Республиканский центр, я за них отвечать не могу. Даты есть, у них видеокамеры стоят. Брыш сказал, что он приезжал, смотрел, что можно поехать посмотреть по видеокамере, что в тот момент происходило, что происходило на предприятии. Да, Брыш туда ездил. Да. И туда все активизировались. И он сам сказал, что он видел, как с бухт нагревали, я с ним разговаривал, и делали пластины. Причем он путался в показаниях, грубо говоря. Сначала сказал, что бухты стояли, а потом сказал, что нагретая бухта прокат была, то есть он не сказал, было ли это или нет, потому что он смотрел запись, по-моему, с 6 или с 8 вечера. Нет, так там должны были что-то делать. Но одно дело привести бухты и делать вырубку, тестировать машину, а другое дело расплавить свинец, на литейной машине эту произвести ленту и дальше из нее вырубить пластину. Это 2 разные вещи. Одно дело на привозное тестировать оборудование, а другое дело полный цикл сделать. Нет, ну подождите, там же и на плавильной машине есть системы очистки, насколько я помню. Все оборудование надо налаживать. Да, но я почему говорю все оборудование, но
источник, вот это гудение, это точка вент выбросов от плавильных котлов. Мы посмотрели по плану. И она включается в 8:30 и выключается в 8 вечера. Она как пошла, то есть если включена эта точка, которая идет с точки от этих плавильных котлов, значит там идет работа. Иначе эту точку нет смысла включать. А ее включают. И видно с разной мощностью. То есть вчера она гудела слабее, позавчера она сильнее. Ночью она гудела как самолет. И рассказ о том, что идет проветривание цеха, ну извините, это точка выбросов от котлов. Вент выбросов после очистки. Если вы заметили, она даже неправильно сделана. Улитки стоят после фильтров, они конусные, она стоит до них, чтобы продувало, а так они слепливаются, они раздвигаются, грубо говоря. Но это к вентиляционщику уже вопрос. Но то, что оно неправильно смонтировано, гудит. Но вы же знаете лучше меня, что поток воздуха не совпадает с диаметром труб. Вент-система вообще не должна гудеть. Ну, мы не говорим про моторы. Кто знает, что там гудит? Понятно. Ну, он техническое образование у человека. Ну так давайте разберемся. Ну, хотя бы давайте для начала сделаем заявку на контроль выбросов. И второй момент, почему эта точка, которая идет от плавильных котлов, постоянно работает. Она очищает воздух. Значит, котлы работают. Постоянно идет технология. И причем она не останавливается. Хорошо, давайте так. Заявку мы напишем, Людмила Викторовна, да. И, ну, давайте еще, наверное, напишем в Минприроду, что вот многочисленные обращения граждан, идет наладка. Ну, вот и наши действия в плане контроля. Пусть нам разъяснят, что мы имеем право туда выходить, проверять, мониторинг, проверку назначить, еще что-то, какие-то действия. Михаил Валентинович, я вас перебью, извините. Объект не введен в эксплуатацию. Ну, все равно, давайте зададим Не, ну хорошо, вопрос. Хорошо. У нас никаких, я уже неоднократно отвечала, что мы до ввода предприятия в эксплуатацию никаких прав туда идти не имеем.